Кто такие декабристы? В 1814 году проходят заграничные походы русской армии. Отбив Наполеона на родине, войска Российской империи выходят в Париж. Многие дворяне, участвовавшие в этих походах, вернулись на родину не только с опытом войны, но и с новыми взглядами политической жизни Западной Европы, где уже действовали конституции и были ограничены полномочия монархов. Хоть в России и проводилась постепенная либерализация и уже составлялись планы отмены крепостного права, прибывшие на родину дворяне считали, что этого недостаточно. Желая обсудить планы ускорения либерализации России, они организовывают тайные общества. В 1816 году Александр Муравьев, Сергей Трубецкой и Никита Муравьев образовали политическое тайное общество «Союз спасения» численностью 30 человек. Их основной целью они ставили уничтожение крепостного права и ограничение самодержавия. Однако он больше напоминал стартап: идеи великие, а людей мало. Как мой проект, который вы можете поддержать любыми удобными способами. Так было решено его распустить и создать на его основе более многочисленную организацию. В 1818 году образовался Союз Благоденствия, насчитывавший уже более 200 человек. Несмотря на тот же главенствующий состав, они желали не переворота, а пропаганды либеральных идей, создавая книги, журналы и школы. И несмотря на то, что это общество называлось тайным, о нем знали и полиция, и Александр I. В Союзе возникали споры между сторонниками радикального и умеренного течений, что послужило причиной для очередного распуска. Так, возникли сразу две крупные революционные организации: Южное общество в Киеве и Северное общество в Петербурге. Южное общество, во главе которого был Павел Пестель, хотел установить республиканский строй с диктаторскими полномочиями путем цареубийства и военного переворота. Пестель лично вел переговоры с польскими революционерами, он планировал признать независимость Польши и продать ей от России часть территорий. Северное общество, во главе которого был Никита Муравьев, было более умеренным. Они хотели конституционной монархии и реформирования империи в федерацию. Декабристы не смогли объединить эти два общества, и четкого и единого понимания, что делать с Россией, у них не было. Тем временем Александр I в 1822 году подписывает приказ о запрете тайных обществ, после чего последовало их гонение. И осенью 1825 года Александр I, узнав имена руководителей готовящегося мятежа, приказал арестовать ряд участников движения, одним из которых был Павел Пестель. 1 декабря 1825 года в Таганроге умер император Александр I. После смерти Александра наследовать престол должен был его брат Константин Павлович. Он участвовал в Отечественной войне и был популярен в армии. Поэтому, когда новость о смерти дошла до столицы, все начали присягать Константину. Слава императору! Были даже выпущены монеты с его изображением. Но вдруг оказывается, что 3 года назад Константин написал Александру письмо о том, что он отрекается от престола в пользу Николая, крайне непопулярным среди высшей элиты. Произошла политическая неразбериха. Все топят за Константина, а он отказывается. А Николай и не возражает, но его никто не хочет видеть у власти. Состояние неопределенности длилось слишком долго. После повторного отказа Константина от престола, Сенат в результате долгого ночного заседания признал юридические права на престол Николая. Наступил момент, которого ждали декабристы – смена власти. Они запланировали обмануть солдат, рассказав, что Николай незаконно отстранит от власти Константина, а после помешать Сенату и армии присягнуть Николаю, захватить Зимний дворец и Петропавловскую крепость, арестовать царскую семью и, возможно, даже убить ее членов, а после требовать от Сената провозглашения учреждения Временного правительства, отмену крепостного права и создания Конституции. 26 декабря ранним утром Каховский хотел проникнуть в Зимний дворец и убить Николая, но около 6 часов утра он передумал, не желая действовать в одиночку. Николай же был предупрежден о планах тайных обществ, из-за чего присяга Сената Николаю и объявление его императором были проведены раньше запланированного времени и завершились уже в 7 часов утра. К 11 часам утра 26 декабря 1825 года на Сенатскую площадь декабристы вывели 800 солдат. Несколько позже к ним присоединились еще роты, и их численность выросла до 3000. Трубецкой, которого назначили диктатором восстания, не появился. Он предал своих товарищей и принес присягу Николаю I. Восставшие полки продолжали стоять на Сенатской площади, пока заговорщики не могли прийти к единому решению о назначении нового руководителя. Дед нахуй сбежал! Дед сбежал, блядь! Граф Милорадович,
популярный среди солдат герой Отечественной войны, появившись верхом пред солдатами, говорил, что сам охотно желал, чтобы Константин был императором, но раз он отказался, ничего нельзя уже сделать. Он уверял их, что сам видел новое отречение и уговаривал поверить ему, пытался доказать участникам восстания, что их обманывают. Милорадович незадолго до своей смерти обрадуется, узнав, что стреляли в него не солдаты. Декабристы продолжали стоять у памятника Петру Первому, требуя Константина у власти и конституции. Император пытался убедить декабристов разойтись. Он обещал, что наказание за попытку восстания не последует, однако солдаты продолжали стоять, отгоняя переговорщиков штыками. Неудача в переговорах побудила императора начать окружение восставших. Со стороны Адмиралтейского бульвара появилась гвардейская артиллерия. Правительство построило войска, вчетверо превосходящие восставших по численности. Николай отдал последнее предупреждение и угрожал расстрелом картечью, но заговорщики не воспринимали всерьез угрозу императора, надеясь, что артиллеристы не захотят стрелять по своим. По каре был сделан залп холостыми зарядами. Восставшие отвечали на него оружейным огнем. Под градом картечи началось бегство в сторону Невы. Толпы восставших солдат бросились на Невский лед, чтобы перебраться на Васильевский остров. Михаил Бестужев попытался на льду Невы вновь построить солдат в боевой порядок и идти в наступление на Петропавловскую крепость. Войска вновь построились, но были обстреляны из пушек. Ядра ударялись об лед, а солдаты тонули. К вечеру было полностью подавлено восстание Северного общества. Что же происходило в это время в Южном обществе? Может, у них получился организованный мятеж? Южное общество, лишившись руководителя Пестеля, организовывает восстание Черниговского полка под предводительством Муравьева-Апостола и вступает в город Васильков, захватив там оружие, боеприпасы и 27 тысяч рублей. У восстания не было ясных целей, что отражалось в хаотичном маршруте. Надежда на распространение мятежа по цепной реакции среди армейских частей также не оправдалась. Большинство солдат участвовало в восстании несознательно, подчиняясь приказам, соблазненные деньгами или будучи обманутыми. Многие мятежники на протяжении всего восстания были пьяны. Во время восстания было замечено много случаев грабежей мирного населения. Из Василькова восставшие двинулись в Житомир, по пути провозглашая свободу крестьян. Не дойдя до Житомира, в селе Устимовка декабристы встретились с правительственными войсками, с артиллерией, во главе с Федором Гейсмером. Муравьев-Апостол обманул, сказав своим солдатам, что войска прибыли не для подавления мятежа, а для воссоединения с ними. Он надеялся, что артиллеристы не будут стрелять по своим, на что ранее также рассчитывало Северное общество. Муравьев-Апостол отдал приказ продолжать движение до самых пушек. Подпустив полк на расстояние выстрела, артиллерия открыла огонь ядрами. Рассеяв в колонну, полк атаковали кавалерией. Муравьева-Апостола тяжело ранили, и когда он попытался ускакать на лошади от правительства, один из его подчиненных ударил штыком лошадь со словами «Вы нам наварили каши, кушайте сами». Главные заговорщики были отправлены в Петропавловскую крепость. К суду было привлечено несколько сотен человек, большинство из которых были военными. Император, пытаясь распутать дело тайных обществ в России, лично выступал в качестве следователя и допрашивал декабристов, желая узнать причины восстания и их планы. Перед Николаем I стояла непростая задача – судить бывших военных товарищей за попытку государственного переворота. Изначально десятки самых ярых революционеров были приговорены к смертной казни, а некоторым грозило даже четвертование. Однако Николай I не желал начинать свое правление с жестоких репрессий, поэтому в Петропавловской крепости заключенным были обеспечены комфортные условия. Наказание определял либеральный политический деятель Михаил Спиранский, а сам судебный процесс занял полгода. По результатам суда большинство солдат были понижены в звании или сосланы на Кавказ. Около 100 декабристов было сослано в Сибирь, где они жили обычной жизнью, занимаясь сельскохозяйственным трудом. 25 июля 1826 года в Петропавловской крепости за попытку революции и цареубийства было казнено 5 самых ярых противников власти – Пестель, Рылеев, Муравьев-Апостол, Каховский и Бестужев-Рюмин. Предавшему декабристов Сергею Трубецкому удалось избежать смертной казни, но не ссылки.
В 1856 году, после смерти Николая I, Александр II объявил амнистию всем сосланным декабристам. Декабристы стали свидетельством назревшей потребности в реформах в России, однако их попытка революции, состоящей из обмана и неорганизованности, обернулась против них. Память о восстании будет преследовать императора Николая и побуждать его придерживаться консервативного курса до конца его правления.